А вот так примерно, ребят, мы спасаемся от респираторных заболеваний. Ну, каких заболеваний? Ну, от всех подряд, короче говоря. Берем прополис немножко, ПЖВМ экстракта, то есть это экстракт жизнедеятельности восковой моли, и пчелиный подмор. Мешаем все это вот в такой вот тюбик стеклянный из-под духов. Ну, естественно, он был новый, вот, чистенький. Ну и всей семьей пользуемся в качестве респиратора. Мешаем немножечко прополиса сюда. Вот так вот в капельках. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Короче, надо где-то около 20 капель на такой флакон. Мимо немножечко пролилось. Ай-яй-яй. Вот. Ну, короче, это примерно. Вот, смотрите. Прополис 20% идет около 20-25 капель на этот флакон. А флакон, по-моему, где-то 2 миллилитровый, насколько я помню. Ну, по объему, да, по-моему, где-то так. Вот. Дальше у нас идет немножечко пчелиного подмора. Попробуем вам показать. Это будет еще где-то треть флакона. Вот так вот примерно. Видите, вот наполнился пчелиным подмором. И остальным заполняем экстрактом ПЖВМ. Тоже известная штука. Я про нее много раз рассказывал. И вот готова смесь для, так сказать, пшикания в горло. Она реально очень круто помогает. Когда болит горло, она реально круто помогает. Когда есть кашель, она реально помогает вызвать отхаркивание мокроты, вот этой вот все слизи. И реально, наверное, помогает раз в 5 быстрее преодолеть любое там респираторное заболевание. Ну вот вам, допустим, пример из жизни. Вот мать, допустим, с отцом заболели вот этой вот болезнью. Ее сейчас называют как коронавирус. Вот. Ну, у бати диагностировали его, да, но у него, к сожалению, непереносимость пчелопродукции. И бате, в общем, тяжело перенес, пришлось ему лечь в больницу, в общем, в тяжелом состоянии. А мамка смогла пропшикаться этой штукой, вот как бы намного легче перенесла, то есть на ногах, без госпитализации, даже особо без температуры. Вот. Но я вам хочу сказать, что эта вещь, она действительно помогает. Вот ребенок пшикает, жена пшикает, я сам тоже этим респиратором пользуюсь. Ну, пользуюсь на самом деле очень давно еще, раньше, чем все эти заразы, инфекции возникли, потому что я давно хорошо знал, что прополис, вот эта штука и пчелиный подмор, они очень сильные антисептики, они сильные противовирусные средства. Вот. И, конечно же, помогают пережить любой недуг, так сказать. Благодаря ему, так сказать, и бегаем до сих пор. Так что вот так. Значит, такой рецепт вам точно хочу сказать, что подойдет не всем. Еще раз повторюсь, вот отец, у него непереносимость пчелопродукции, он просто не смог все вот эти вот вещи пшикать. То есть у него аллергия на это. Соответственно, тяжело болезнь протекла. Тяжело, 3 дня в реанимации, но откачали, слава богу. Вот. Ну а мамка вот на ногах все это дело перенесла. До сих пор сейчас вот пользуются этой штуковиной. Отправил я им 3 флакона как раз. Вот. Ну, примерно та же самая концентрация, там немного прополиса добавляет и большая часть экстракта ПЖВМ и пчелиного подмора. Вот. Что самое хорошо, что вот ПЖВМ-ка, она очень хорошо уничтожает вот эти вот рубцы, которые остаются. Кстати говоря, остаются на легких, там после воспаления легких и все такое. Ну, допустим, когда у мужчин простатит, также простатит она рубцы на простате рассасывает. Относительно, да, конечно, не до конца, но вот на УЗИ часто диагностируется то, что
улучшения. Реальные улучшения после экстракта ПЖВМ и после самой восковой моли. Прием восковой моли, он такая штука очень результативная в этом плане. Вот, так что пользуйтесь, те люди, у кого нету аллергии на пчелопродукцию. Это будет, наверное, очень полезно.